Вкусного всем! Готовим стейк по-французски, стейк опуавр, с перцовой корочкой и вкуснейшим коньячным соусом, без которых он будет просто стейком. Опуавр – настоящий французский рецепт приготовления настоящего стейка. Начнем с подготовки перца, обычный черный перец, зернами, слегка островат конечно. Три ложки полных столовых, разобьем в ступке, но не до состояния пыли. Перец должен в основном остаться крупинками, поэтому движения ударные, а не трущие. Черный перец основной тут, хотя в последнее время говорят в моде смесь перцев. К примеру, добавки белого, зеленого и даже сычуанского. Вот такие кусочки. Можно было даже крупней. Добавим к ним соль около столовой ложки и перемешаем. Смесь для покрытия стейков готова. Сами стейки. Тут используется традиционно филе миньон, хотя и Нью-Йорк или Рибай тоже стали использовать. Филе миньон на всех не хватает. Стейки должны быть комнатной температуры, а не только из холодильника. Мясо в результате будет сочнее и нежнее. Перцовую смесь как бы вдавливаем в мясо, приклеивая ее к поверхности. Переворачиваем и то же самое с другой стороны. А также с боку. Можно немного прижав, вдавить нижнюю часть, немного поводив из стороны в сторону, тогда же лучше прикрепиться. Все кусочки покрыв можно переходить к шарке. Сковороду, желательно чугунную или стальную, тут мнения различаются. На ней разогреем смесь растительного и сливочного масла, грамм 30-40. Такая смесь с одной стороны хорошо набирает температуру, с другой не дает горечи во вкусе затем. Как только перестало стрелять пузырьками, выкладываем мясо. Жарим с одной стороны пару минут и с другой стороны пару минут. По сути, со сковородкой соприкасается не мясо, а перец. Он передает тепло мясу, вдобавок ароматизируя его. Но мы еще больше его проароматизируем. Снижаем огонь, добавляем пол чайной ложки тимьяна, рассыпав его по сковороде. Зубчик чеснока выдавим чеснокодавкой. И со столовую ложку сливочного масла на малом огне теперь пару раз за пару минут перевернем кусочки чтобы они покрылись ароматным маслом заодно температура внутри поднялась и мясо не было сырым будет прожарка медиум если хотите с кровью просто жарьте не две минуты с каждой стороны а по минуте полторы а уж ароматизацию оставьте на 2 минуты убираем кусочки со сковороды накрыв их фольгой пусть постоят еще минут 5-7 Ровно столько у нас займет приготовление соуса. На сковороду, на которой жарили мясо и где остались кусочки перца, добавляем лук-шалот, пару луковиц. А можно парочку обычного лука. Нарезали. Огонь чуть выше минимального. Потушим лук пару минут до появления золотистого цвета. Подсолим. Выливаем коньяк. Миллилитров 60. И тут два способа. Поджечь, так настроение поднимается, или выпарить пару минут. Алкоголь тоже тогда весь уйдет. Сразу после этого 100 мл самых жирных сливок или даже лучше домашних. Перемешаем и чайную ложку горчицы. Она от тепловой обработки станет слаще, а острота уйдет. Дадим закипеть и прокипятим минуту-полторы. Готовность соуса определяется таким фактором. Погрузив в соус ложку и перевернув ее. Если обратная сторона покрыта соусом и он не течет, можно выключить огонь. Подают стейки обязательно полив или на подушке из соуса. Его очень вкусно вымакивать. Острота черного перца, как ни странно, почти незаметна. Вот так я однажды съел две ложки перца, даже не почувствовав. Очень вкусно. Идеальный гарнир, зелень, можно картофель, я бы рекомендовал жареный. Соус все всегда вылизывают подчистую. И мясо нежное и ароматное. Приятного аппетита! А вам спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!